Всем привет! И сегодня мы будем делать лизуна. Мы приехали в аптеку покупать препарат натрия. Вот он? Да. Знаешь, сколько он стоит? Сколько? 9 рублей. Вот. Let's go. 9 рублей. А сейчас мы поедем в карусель покупать все остальные ингредиенты. И мы будем делать не обычный лизун, а флаффи слайм. Поэтому поехали. Все, что нам нужно, мы уже купили. И сейчас мы едем домой. Так, а сейчас мы наконец-то будем делать лизуна, ради которого мы все это устроили. Тарелка. Емкость любая, как бы. Потом клей ПВА луч. Может быть, еще? И еще один. А это надо? Нужно, это пенка для бритья. Еще что? Палочка. Палка. Палка. А самое она главное? выручалка. Что это? Препарат натрия загуститель. Ну что, давай делать. Так, подожди. Краситель у нас есть? У тебя есть? Да, я. Давай, найду неси. краситель. Я выбрала голубой Сначала краситель. Опять голубой. Почему? Давай это? прозрачный. Давай белый. Ладно, давай. Сначала белый, Да, потом добавим. в конце, да? Сначала добавляем клей. Может быть, поменьше? Нет. Нет? Нет. Это много. Это мало. Теперь что? А что, одну бутылку? Пока, да, второй сделаем другой цвет. А может мы... Ладно, так. Такой, правильно? Да. Давай. Давай. Так, сколько? Понятия не имею. Вау, смотри, какая она классная. Слушай, подожди-ка. Она похожа на какие-то города. Я тоже поснимаю так вот еще. Посмотри. А Города какие. Можешь сейчас еще так же? Сейчас, подождите, сделаю. Подожди. Ну что? Мама. Инстаграм, Давай. мама. Селфи, мама. Хватит. Так. Теперь перемешиваем. Мешай. Что-то, мне кажется, мы мало клея добавили. Ну, Маша. Или много пены. Слушай, давай уберем, пока не поздно, вот эту пену лишнюю. Убери. Тащи ложку. Хватит. Это ты попросила для видео клей. Давай, мешай. Куда клей делся? Там внизу. Нет, Вот ничего так вот. нету. Ты не так мне прическу сделал. Ладно, тогда давай краситель добавлять. Может быть, слишком много пены? Нет, нормально. Подожди, почему краситель? Сначала тетраборат, а потом краситель? Нет, сначала краситель, потому что потом тогда грязные руки будут. Ну, давай. Так, краситель. Так голубой все-таки? А какой еще есть? Вот все цвета, которые у меня есть. Может быть, вот такой оранжевый? Нет, я хочу голубой. Ну, давай голубой. Вот, где-то пока вот так. Потом еще Может, добавим. ложкой проще мешать? Да. Слушай, ты уверена, что... Мне кажется, что у вас пены реально переборщили. Ну, возьми палочку. О, сейчас. Еще давай чуть синенького. Нет, подожди. По-моему, хороший цветочек. Сейчас. Нежно-голубой. Да, я-то и хочу. Вот, смотри. Да, подожди, он еще не загустел же. Да, ну уже прикольно. Нужно, чтобы вот он однородный был. Это в жизни не так, как на камере. Очень. Приятно? Очень.
Только его вот так вот ставим. Ты же поснимай. Сейчас. Можно я вот так сделаю? Я хочу сначала. Угу. Раздевается. Он реально огромный. Вот моя рука. Пусти. Цвет классный. Вот этот, он не хочет густеть, поэтому мы попробуем еще сделать маленькой. Но этого оставим. Краситель будем еще отдельно добавить? Конечно. Ой. Давай. Не, тут не запустил. Что сам там не загустил. Нет, ну я думаю, может быть, со временем. Ой, какой. Вот это слишком много краски добавила. Космос. А, это пустая. Хотела маленький, а получился вот такой же большой. А этот лизун пока будет в чашечке. Я сейчас все вылью, весь тетрапарат, который есть. Зачем? А потому что уже мало там его. Вот этот должен получиться. Всем пока, а я буду балдеть от лизунов. И вот еще такой. Маленький. Нет? Давай все. Всем пока.